Переходим к рассмотрению ходатайства. Слово для доклада предоставляется судье Хасмалееву Мухаммеду Шадахановичу. Уважаемые коллеги, уважаемые участники заседания, Конституционный суд Кыргызской Республики 29 марта 2023 года поступил ходатайство Арыкова, представляющее интерес общественного объединения правозащитным движением Бердуина Кыргызстан, о проверке соответствия нормативного положения части 2 статьи 5, выраженного словами за исключением случаев, предусмотренных статьей 6 настоящего закона, и части 2 статьи 6 закона Кыргызской Республики о государственной поддержке кинематографии Кыргызской Республики, части 2 статьи 10, частям 1-2 статьи 32, часть 1 статьи 33, частям 1-2 статьи 48 и часть 1 статьи 63 Конституции. Как следует из ходатайства, частью 1 статьи 5 закона о господдержке кинематографии Кыргызской Республики закреплено право творческих работников, создающих аудиовизуальные произведения, на художественный поиск, выражение личных кинематографических идей и замыслов в любой форме, осуществление постановки фильма на любом языке, участие зарубежными физическими и юридическими лицами в совместных кинопостановках, дублирование фильмов на государственные и другие языки народов, проживающих на территории республики. При этом в части 2 указанной статьи установлено, что цензура аудиовизуальных произведений не допускается, за исключением случаев, предусмотренных статьей 6 обозначенного закона. В соответствии с частью 2 статьи 6 закона положение о порядке отнесения аудиовизуальных произведений категории порнографических и иных запрещенных видов результатов творческой деятельности утверждается правительством. В связи с этим заявитель считает, что оспариваемое нормативное положение и норма, с одной стороны, устанавливает запрет на цензуру, но с другой стороны, допускает ее в исключительных случаях. По мнению автора ходатайства, аудиовизуальное произведение является одной из форм самовыражения человека, своего восприятия окружающего мира, результатами его творчества, выражением мнения и ее распространения. Следовательно, запрет на осуществление цензуры в Кыргызской Республике обусловлен конституционной гарантией запрета принятия законов, ограничивающих свободу слова, печати и средств массовой информации. Субъект обращения утверждает, что оспариваемое нормативное положение и норма ограничивают права и свободы человека, гарантированные Конституцией, а также противоречат нормам международных договоров. Так, статья 19 Международного пакта о гражданских и политических правах закрепляет право каждого человека свободно выражать свое мнение, которое включает свободу искать, получать, распространять всякого рода информацию и идеи, независимо от государственных границ, устно, письменно или посредством печати или художественных форм выражения, или иными способами по своему выбору. Однако, пользование указанными правами налагает и особые обязанности, и особую ответственность. То есть оно может быть сопряжено с некоторыми ограничениями, которые должны быть установлены законом, и являться необходимым для уважения прав и репутации других лиц, для охраны государственной безопасности, общественного порядка, здоровья или нравственности населения. Далее, Арыков отмечает, что данные права и свободы позволяют иметь место в обществе плюрализму и многообразию, которые являются критериями свободы выражения мнения. При этом реализация права на свободу выражения мнения дает возможность, по его мнению, для живого, многостороннего общественного обсуждения с различных точек зрения, что способствует продвижению демократических институтов и устойчивому развитию человека. Соответственно, позволять ему принимать активное участие в политической, культурной и социальной жизни общества. Свобода слова проявляет и возможность человека публично высказывать, придавать гласности, беспрепятственно выражать и распространять любым способом свои мысли, мнения и убеждения. Субъект обращения также отмечает, что вопросы возможного злоупотребления свободой творчества в достаточной мере урегулированы действующим законодательством, в частности Уголовным кодексом, который ввел уголовную ответственность за распространение предметов порнографического характера. С учетом изложенного, Арыков просит признать оспариваемое нормативное положение и нормы, противоречащими Конституции. Определением коллегии судей Конституционного суда 28 апреля 2023 года данное обращение было принято к производству. 23 мая 2023 года в Конституционный суд поступило ходатайство Алмазбекова, Куатбекова о проверке соответствия абзаца 1 статьи 6 Закона о государственной поддержке кинематографии Кыргызской Республики Конституции Кыргызской Республики. Как следует из представленного обращения, конституционные положения запрещают цензуру в Кыргызской Республике, предоставляя свободу средствам массовой информации, осуществляя свою деятельность в соответствии с законом. В этой связи субъект обращения отмечает, что любая возникающая возможность введения цензуры в
влечет за собой проблемы свободы самовыражения художника и свободы выбора у человека, воспринимающего произведение искусства. В демократическом обществе неприемлемо введение цензуры на законодательном уровне, и поэтому принципиально важно разграничение цензуры как признака тоталитарного общества и ограничительные факторы для защиты прав и свобод человека. По их мнению, недостатком законодательных актов, подразумевающих цензуру, является отсутствие определенных формулировок нравственных принципов и ограничений, которые выносятся как основные критерии отбора. Например, не установлены четкие определения и характеристики таких понятий, как насилие, порнография, экстремизм, ненавистничество и так далее, репрезентируемых в рамках кинотекста как деструктивный материал. Исходя из этого, зрители считают, что отсутствие цензуры способствует естественному процессу формирования убеждений человека в соответствии с моральными и духовными ценностями семьи, этническими и религиозными традициями народа, общими принципами государственной правовой культуры. Напротив, идеологический диктат со стороны государства делает невозможным свободное интеллектуальное и нравственное взросление личности. Заявители также отмечают, что каждый имеет право на свободу выражения своего мнения, свободу слова и печати. Никто не может быть принужден к выражению своего мнения или отказу от него, а также запрет принятия законов, ограничивающих свободу слова, печати и средств массовой информации, что зафиксировано в Конституции Кыргызской Республики. Эти конституционные положения также соотносятся с международными документами, в частности, Всеобщей декларацией прав человека, которая принята резолюцией Генеральной Ассамблеи 10 декабря 1948 года. Кроме того, они также коррелируются и с конвенцией, которая принята в рамках Содружества независимых государств о правах и основных свободах человека. Этими документами предусматривается, что каждый человек имеет право на свободное выражение своего мнения. Это право включает свободу придерживать свое мнение, получать и распространять информацию любым законным способом, соответственно, независимо от государственных властей и от государственных границ. Также в приведенных выше международных правовых актах отмечают заявители, что право на свободу слова и свободу выражения своего мнения, имеющие особое значение для обеспечения жизненных интересов граждан, подлежат всеобщему соблюдению и уважению. Гарантия права на свободу является прежде всего его закрепление в Конституции. По мнению субъектов обращения, свобода мысли и слова, выражение своего мнения чрезвычайно важны для реального проявления свободы человека. Конституция провозглашает Кыргызскую республику правовым и демократическим государством, что подразумевает под собой наличие в таком государстве гарантируемых и реально существующих прав и свобод человека и их гражданина. Их признание, защита и гарантия считается основным и определяющим критерием правового характера законодательства и практики его применения. Эти нормы также предусмотрены в следующем международном документе, это Международном пакте о гражданских и политических правах. По мнению субъектов обращения, оспаримая норма принята вопреки требованиям части 2 статьи 33 Конституции, где установлено, что права и свободы человека и гражданина могут быть ограничены Конституцией и законом в целях защиты национальной безопасности, общественного порядка, охраны здоровья и нравственности населения, защиты прав и свобод других лиц. С учетом изложенного, заявители просят признать оспариваемую норму противоречащей Конституции. Определением коллегии судей от 19 июня 2023 года обращение Алмазбекова Куатбекова было принято к производству. В связи с тем, что требования, указанных выше обращениях, связаны между собой, в соответствии с пунктом 1 части 1 статьи 32 Конституционного закона о Конституционном суде, определение судьи докладчика 14 июля 2023 года, дела по ним соединены в одно конституционное производство. На сегодняшний день в целях обеспечения правильного разрешения дела со стороны судьи-докладчика проведены все необходимые действия, связанные с проверкой обращения и подготовкой дела к рассмотрению, по результатам которых дело готово к рассмотрению Конституционным судом. Спасибо. Уважаемые коллеги, есть вопросы к Мухаммеду Шадыхановичу?